Блин, вот как так? Ого. Он что, блядь, дурак? Я прямо увидел это. Он прям ему пошел на переезд. Четвертьмесячной нормы осадков в Москве. Ебать ту Люсю, блядь, это что, он охуел что ли? Блин, люди же там, господи. Ой, блядь. Грандиозно. День добрый, 8 минут, и на улицах Кирова 0 градусов. Будущей ночью температура опустится до минус 13, и завтра в пятницу 27 марта ожидает нас облачность с прояснениями. Погода осадков не предвидится.